А ситуация накаляется. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете, как кыргызы удивляют на этот раз. Подписывайтесь на наше обновление и точно будете в курсе всего самого актуального. 8 октября в Министерство иностранных дел Кыргызстана был приглашен посол Таджикистана в Кыргызской республике Назирмат Ализада, сообщает внешнеполитическое ведомство Кыргызской республики. По данным МИД, таджикской стороне заявлено о неуместности ее официального протеста в связи с личным комментарием пресс-секретаря МИД Кыргызской республики Чингиза Кустебаева в социальной сети Facebook. В сообщении МИД Кыргызстана говорится, что кыргызская сторона довела до сведения Назирмирада Ализада, что требует от таджикской стороны не создавать атмосферу нетерпимости и межнациональной вражды и призывает ее к добросовестному выполнению обязательств в рамках подписанных протоколов. В этом сообщении не говорится, имеют ли кыргызские дипломаты право выражать свое личное мнение в соцсетях по международным вопросам или отношений с другими странами. Накануне Министерство иностранных дел Таджикистана вручило ноту протеста Кыргызстану, пригласив посла Кыргызстана Эрлана Абдылдаева. Несколько дней назад пресс-секретарь МИД Кыргызской республики Чингиз Кустебаев критически высказался о вручении ордена за заслуги перед Отечеством третьей степени президенту Таджикистана Эмомали Рахмону президентом России Владимиром Путиным. Свое мнение он написал на странице Facebook. «Награда нашла своего виновника», написал он, подчеркивая, что Эмомали Рахмона наградили за обеспечение региональной стабильности и безопасности. О какой региональной безопасности можно говорить, когда из года в год действия руководства Таджикистана в регионе подрывают мир и согласие между народами стран Центральной Азии, возмущался Кустебаев. Награждение таджикского президента орденом, по словам официального представителя МИД Кыргызской республики, явно не соответствует тому, что мы видим на кыргызско-таджикской границе. Как вы относитесь к такой ситуации? Сами раскритиковали ситуацию, к которой не имеет никакого отношения, а теперь еще и недовольны, что таджики им ответили. Свое мнение по поводу всего этого напишите нам, пожалуйста, в комментарии. Официальный представитель МИД Таджикистана Шахин Самади назвал высказывание своего кыргызского коллеги Чингиза Кустебаева неприемлемым и не отвечающим принципам дипломатической этики. Пресс-секретарь МИД Таджикистана, комментируя высказывание своего кыргызского коллеги, предположил, что кыргызские чиновники своими провокационными высказываниями хотят заработать себе очки. Вместе с тем, обращаю внимание мировой общественности, международных и региональных организаций на тот факт, что после вооруженной агрессии против Таджикистана, также с целью сокрытия своих преступных действий, кыргызские власти начали мощную информационную атаку против нашей страны, сопровождающуюся неподтвержденными фактами и гнусной ложью, которая не прекращается до сих пор, написал Самади. Он отметил также, что власти Кыргызской республики, позиционируя свою страну как островок демократии и свободы слова в Центральной Азии, ограничивают доступ к новостным государственным веб-ресурсам Таджикистана. Дипломатические споры и разногласия между Таджикистаном и Кыргызстаном обострились после очередного приграничного конфликта. Власти Таджикистана на сегодняшний день сообщили о гибели более 40 мирных жителей. В то же время местные СМИ сообщают о более 70 погибших. Кыргызстан сообщил о 62 погибших. Пограничные конфликты между Таджикистаном и Кыргызстаном продолжаются уже много лет, и прежде всего из-за распределения земли, воды и пастбищ. Как вы относитесь к такой перепалке и к тому, что Кыргызстан еще и качает права в этой ситуации? Свои ответы напишите нам, пожалуйста, в комментарии. У нас пока на этом все. Оцените наше видео подпиской и лайком. До скорой встречи.